Да, да. Я ориентировалась в 3 -5 минут 5 рассказать о своем личном опыте. Опыт эмпирический, то есть я не буду с научной точки зрения подходить. Для себя долго решала, есть ли смысл подаваться, да, вообще, потому что, ну, вот уже говорили, как бы, есть своя фирма, есть свой бизнес, да, есть какой-то научный уже опыт, накопленный там, карьера научная, нужно ли идти в Верховный суд. Для меня вопрос был интересный, поскольку я, если это брать мою практику, я в судах никогда не работала. То есть я не адвокат, не практикующий, у меня совсем другое направление. То есть у меня корпорат, МНД, это совсем другое направление, чем работа адвоката в судах. Поэтому для меня был вот этот вопрос, а вообще смогу ли я? Ну, с другой стороны, было интересно себя попробовать, потому что как ученый уже состоялась, да, как там практикующий юрист тоже состоялась, уже все стабильно, все налажено, все хорошо. И вот было интересно для себя, может быть, какой-то такой вызов сделать, а как бы сможешь ли ты вот и эту стадию перейти и вообще попробовать себя совершенно в другой постаси. В принципе, уже много лет работаю в консультативной раде при в общем, хозяйственном суде. То есть, в принципе, по крайней мере, какое-то представление о тех вопросах, с которыми буду сталкиваться, я, конечно же, имела. Вот. Но я скажу, что я документы еще не подала, и для меня до сих пор вопрос открытый, потому что, ну, вот, как уже ребята отмечали, есть бизнес, есть люди, за которых ты отвечаешь, есть клиенты, потому что мои клиенты в очередном ужасе, если я хочу все-таки подаваться, что, что, что была, будет была, дальше. Что-что? Ну, вот. Поэтому пока сейчас, ну, еще для себя, наверное, где-то как-то думаю над этим вопросом. Опять-таки, по требованиям, тяжело ли подаваться, как бы, насколько жестокие требования, сложно ли их выполнить. Ну, в принципе, если ты э, подаешься как ученый, и ты э, ну, скажем так, вел полноценную научную деятельность нормальную карьеру, а не где-то работал там непонятном, в УЗИ, непонятном вузе, либо в непонятном научно-исследовательском институте, то проблем никаких нет. Потому что, если ты ученый, у тебя будут и научные труды, э, публикации, монографии, у тебя будут ученики, у тебя будут отзывы на диссертации в качестве официального оппонента, отзывы на авторефераты. Единственная проблема, меня как бы было, может быть, собрать, потому что нужно указать, например, все эти авторефераты, на которые ты когда-либо в своей жизни составлял отзывы. Ну, кто работает в этой сфере, понимает, что, в принципе, ну, есть вещи, которые, например, в научных отчетах фигурируют, и у тебя эта информация уже накапливается, да, там, как вот адвокатские досье, то же самое ученого, есть уже свое досье, перечень публикаций, перечень там монографий, которые выпускал учебников, учеников, конечно, ты никогда не забудешь, но ну, авторефераты, ну, за 10-20 лет, конечно, все собрать, ну, я попыталась что-то найти, Нашла штук 30. То есть за последние пять лет, ну, как бы, я думаю, что и больше, но я не знаю, насколько даже есть смысл все их предоставлять, отзывы, которые ты когда-то готовил, причем по каждому отзыву нужно еще и кратко, там, по, по десяти написать, в чем был смысл работы, по которой ты писал отзыв, краткие достижения, вот, то есть, ну, в принципе, нужно понимать, что это где-то неделю нужно сидеть и вот, как бы, описывать все то, что ты делал, либо как ученый, описать, например, 10 твоих концепций научных, которые имели значение для развития законодательства в Украине. Ну, опять-таки, нужно нужно иметь эти концепции, у ну, меня с этой точки зрения достаточно позитивный опыт, потому что являюсь автором концепции развития корпоративного законодательства Украины, она успешно внедряется сегодня в законодательство, то есть была представлена и в комиссии по ценным бумагам, через ассоциацию правных проходила, была рекомендована. То есть, в принципе, ну, я считаю, что это, наверное, мой главный научный труд, который фактически, ну, дает мне, в общем-то, основания считать себя науковцем и, может быть, даже где-то там основателем какой-то научной школы. Есть ученики, которые занимались ними же вопросами. То есть, да, конечно, это сложно собрать эти документы но ну, опять-таки, если ты как бы, настоящий науковец, да, то, в общем-то, таких каких-то проблем сложных у тебя не возникнет. Там, ни со стажем, ни с научными работами, ни с учениками. Нужно получить пять рекомендаций. Единственное, непонятно, как быть, что это за рекомендации должны быть. То есть это должны быть там, судьи, это должны быть науковцы, это должны быть какие-то практикующие юристы, честно говоря, не знаю. Для себя уже думала пять рекомендаций, например, там, ну, из разных сфер возьму, каких-то авторитетов, да, ну, как, чисто там, логическим путем рассуждать. Да, вот я думаю, что это может, может быть и наука, и практика, и суды. Вот, еще думаю, еще как бы не, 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 указывала вот эту пятерку. Вот, и для меня было проблематично вот эти все справки, довидки просто. Ну, у меня есть, так скажем так, армия помощников, да, вот мне сейчас там три человека помогают фактически формировать этот пакет. Если бы я была сама, наверное, было бы сложно, да, там, бегать за этими всеми справками, собирать библиографию, еще что-то делать. Ну, Тут нет проблемы, потому что все-таки есть люди, которые помогают мне сформировать и выполнить формальные требования по пакету. Ну, по времени, это, с моей точки зрения, это где-то вот две недели, там каждый день нужно заниматься, и тогда ты сможешь подать квалифицированный пакет, который, ну, я думаю, там будет воспринят всерьез, а не так, как вы приводили примеры там некоторых кандидатов. Это, наверное, кратко лучше отвечу на вопросы. Да, если будут какие-то вопросы, то с радостью на них отвечу. Спасибо, Елена. Ну, и еще 5 минут перед питанием 5 -7. Максим Шередин. Максим, ты имеешь суміжний стаж, то есть адвоката и ученого. Якраз ці останні 15% суміжного стажу, от, скажи нам погляд адвоката, ну і можливо, вченого теж. Дуже дякую, Денис. Е, ну, якщо говорити про особистий досвід е, подання документів, прийняття рішення, е, що можна сказати? На сьогоднішній день, і, до речі, от ці питання, які задавалися, зокрема, пану Олексію, е, дуже яскраво висвітлюють. Ті проблеми, з яким зіткнеться новий склад Верховного суду. І на мою думку, проблему формування суду взагалі можна висвітлити у формі такої піраміди з трьома кутами. І в одному куті це є доброчесність, друга кут це професіоналізм. І третій кут, як не дивно, на мою думку, це забезпечення. По-перше, апаратне забезпечення для того, щоб дійсно. Був апарат і відповідні люди, які могли б допомагати суддям. А ми розуміємо, що на суд новий склад суду буде покладена величезна кількість, декілька там десятків тисяч справ, які мають бути розглянуті. І дійсно, коли мною приймалося рішення, чи, варто, чи варта гра свічок. На чашу э, те дійсно там покладалося, чи э, варто йти, э, чи наскільки э, це було буде складно. Тому що, э, на мою думку, э, треба э, спробувати. На сьогоднішній день ми маємо унікальний шанс і особливо адвокатська спільнота. А я э, розглядаю себе не лише як науковець, а в першу чергу, як все ж таки адвокат, який має стаж з 2004 року. І, в принципі, ми всі розуміємо, що оновлення судової системи, воно неможливо і дуже є корисним, коли не лише судді, апеляційних судів, місцевих судів прийдуть до Верховного суду, можливо, науковці і адвокати нададуть ту, нову кров, нове бачення до діяльності Верховного суду. Я вважаю, що дуже буде корисне. Які проблеми? Можуть, з якими проблемами можуть зіткнутися адвокати при підготовці е, поданні документів. Е, ну, По-перше, е, питання, яке виникає це підтвердження стажу, ми розуміємо, що е, ті вимоги, які ставляться в положенні про е, подання е, документів, на умови проведення конкурсу на заняття вакантних посад, вони дещо розширюють. Е, розширюють е, Розуміння адвокатської діяльності у порівнянні з законом про адвокатуру та адвокатську діяльність. Тому що закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, зокрема, говорить, що адвокатом, е, хто є адвокатом, да? тобто, е, це особа, яка склала е, фізична особа, яка здійснює адвокатську діяльність на підставі.